Задумывались ли вы когда-нибудь о тайнах любви и особенностях человеческого поведения? Тогда присоединяйтесь к нам. Мы раскроем секреты, которые перевернут ваше представление о страсти. Мы поделимся увлекательными идеями, способными изменить ваше восприятие. Оставайтесь с нами, чтобы услышать всю историю до конца. Готовы узнать шокирующие факты о любви? Если тема этого видео вам близка, пожалуйста, оставьте в комментариях цифру 1. Если нет, напишите 0, чтобы я мог сделать следующее видео еще более подходящим именно для вас. А теперь начнем. Согласно психологическим исследованиям, существует интересная связь между физическим контактом, сексуальным возбуждением и удовлетворением в интимной жизни. Одним из наиболее ярких аспектов этой связи является воздействие окситоцина, так называемого гормона любви, который вырабатывается при стимуляции женской груди. Этот гормон не только усиливает возбуждение, но и увеличивает чувствительность, способствуя более глубокой эмоциональной связи между партнерами. Любопытно, что у мужчин, состоящих в нескольких партнерских отношениях, сексуальные контакты приобретают особое значение. Хотя мужчины нередко придают большое значение сексу, они зачастую испытывают устойчивое чувство неудовлетворенности в отношениях, что подчеркивает сложную природу их желаний. Интересно, что сексуальная активность днем может вызывать у женщин чувство тревожности. Это указывает на значимость времени суток в формировании эмоциональных реакций и психоэмоционального состояния. Хотите узнать, как возраст влияет на страсть? Исследования показывают, что пик начала физической активности приходится в основном на период с 19 до 23 лет. Во время оргазма у мужчин и женщин резко увеличивается частота сердечных сокращений примерно до 140 ударов в минуту, что подчеркивает физиологическую интенсивность сексуального возбуждения. Привлекательность женской груди играет важную роль. Ее стимуляция способна вызывать потерю самоконтроля, усиливая взаимное влечение между партнерами. То, как общество воспринимает скромность и сексуальность, также влияет. Женщины, которые не стесняются демонстрировать грудь перед мужчинами, часто воспринимаются как более сексуально привлекательные. Эти сложные взаимосвязи между сексуальным возбуждением, удовлетворением и межличностными отношениями создают богатую почву для психологических исследований, проливая свет на тонкости человеческих желаний и поведения. В моменты, когда между партнерами возникает искренняя страсть и внимательность, это может вызывать у женщины беспрецедентное чувство блаженства, сравнимое с погружением в чистую радость. Очарование самых привлекательных женщин особенно усиливается во время интимных моментов, делая их еще более яркими и выразительными. Зрительный контакт в процессе близости – мощный инструмент укрепления связи и углубления опыта, который помогает избежать преждевременного ослабления привлекательности. Сокращение вагинальных мышц вокруг пениса во время полового акта сигнализирует об усилении кровотока, росте возбуждения и повышении удовольствия. Сексуальность – неотъемлемая часть человеческой природы, и ее следует воспринимать без стыда и предрассудков. Для многих женщин куда важнее, чем само физическое удовлетворение, является ощущение заботы и желания со стороны партнера. Отсутствие сексуального удовлетворения нередко подталкивает людей к поиску замены, что подчеркивает значимость интимности для общего эмоционального благополучия. Если вы все еще смотрите это видео и находите полученные знания полезными, оставьте в комментариях цифру 1, чтобы я знал, что вы со мной. Любопытно, что вопреки распространенному мнению, женщины могут думать о сексе чаще, чем мужчины, особенно в зависимости от уровня их возбужденности. Разогретая вагинальная смазка служит сигналом готовности к интимности. Один интересный факт. Мужчины сильнее тянутся к женщинам в красной одежде, что говорит о подсознательных механизмах восприятия привлекательности. Число сексуальных партнеров в прошлом мужчины нередко скрывают от женщин, что добавляет загадочности в их романтический образ. Кроме того, регулярная сексуальная активность связана с пониженным риском сердечно-сосудистых заболеваний. Те, кто занимается сексом 1-2 раза в неделю, существенно снижают риски для своего сердца. Сложность человеческой сексуальности и желаний дает увлекательную возможность взглянуть на тонкие механизмы интимных взаимоотношений, подчеркивая их многогранную природу. Только когда мужчина вступает в интимность с искренней страстью, это часто усиливает его мужественность. Во время полового акта сердечный ритм женщины может удваиваться, что подчеркивает глубину эмоциональной связи, необходимой для такого единения, особенно в контексте любви или брака. Для женщины повторная и интимная близость с мужчиной может стать выражением углубляющихся чувств, знаком роста привязанности и любви. Женщины с небольшой грудью могут сталкиваться с трудностями в достижении возбуждения, так как стимуляция этих эрогенных зон играет важную роль.
Тактильные ощущения во время близости способны менять текстуру женской груди, делая ее более мягкой и податливой. Физические проявления, такие как крепкие объятия женщины или глубокие вдохи в паузах ритма, могут свидетельствовать о ее полном погружении. В конечном итоге сексуальное удовлетворение женщины во многом зависит от силы и мастерства мужчины, особенно выраженных через энергию, и мощь его пениса, что подчеркивает важность обоюдного удовольствия в создании по-настоящему полноценной сексуальной связи. Молодец! Что интересуешься такими глубокими темами, как любовь и человеческая сексуальность? Это показывает твою открытость к саморазвитию и стремление лучше понимать себя и партнера. Продолжай исследовать эти секреты. Они помогут укрепить твои отношения и добавить страсти в жизнь. Если этот текст вдохновил тебя на размышления, поделись своими мыслями в комментариях и давай продолжим обсуждение.